о романтике, о, о любви, о взаимоотношениях мужчины и женщины, о страсти, о неземной, о очень... Короче, все, о чем мечтают женщины, было на экране. О прекрасных взаимоотношениях мужчины и женщины, правда, мужчина с наклонностями немножко, но это ничего, ей, походу, нравится. Мне кажется, это самое главное. Потому что в реальной жизни это все так не работает. Если мы говорим о тематических отношениях и практиках, то не столько далеко от реальности. В а вас не смущает то, что там ну, достаточно откровенная сцена? Меня не смущает, мне 21, я уже вышла с того возраста, чтобы смущаться. Сейчас...

вторую часть книги, чтобы не разочаровываться в жизни. Вот, в моей голове была фантазия немножко другая, но ну, понятно, у всех свои личные интересы и фантазии. Вот. Но в принципе режиссер достаточно точно снял то, о чем писалось в книге. Естественно, книжка большего наполнения, нежели фильм, но так как в фильм все поместить нельзя, поэтому все, свои... все кратко mm -hmm. и очень красиво. подробностей, больше ощущений. И вообще я советую э, со современной молодежи читать все, что они смотрят. Свадьба, любовь, дети, счастливое будущее. Я стану. А мы а. очень откровенную сцен опять же, что все будет захватывающе, романтично, местами страстно и Такі фільми, мабуть, повинні бути тільки для определеної категорії, якому вікової категорії, так як хай буде фільм, це в таких фільмах, чим де-інде. Де